What have we done to the world? Look what we've done. More about all the dreams that sent us on the sun. Did you wear socks, no rings? On the shield of the world. I remember thinking, how can I bring a child into a world like this? How can a person grow up with all this around them? Ты будешь кушать? Точно. Может, возьмешь, пока горячая. Возьми, потом скушаешь. Хорошо? Все, давай. Чет, ты тут не сало, ты еси. Без сыпу по аппаратуре. Вот, полетело на 1500, блин. Слышь, ну красотка вообще. Здорово. Видеть. Привет. Ты нормалек. Да потом я тебя оставлю на дороге, понюхаешь, что стоишь. Машина, а банк с другой стороны. Вот, то же самое. Стоял в очереди, главное, стоял, подъезжают. И я так же. Пришлось обратно. И я так же. Вот. На это. Закрывай. Вот. Еще пусть еще щелкает. Опа, покружись. Скажи, что ты мне вкусненького принес? Глянь. Ну. Да глянь, тут ничего себе. Похоже. Сальца, да? Все, хорошо, они говорят, нету тарелки большой, да? Дмитрий, ну привет. Кому ты звонишь? Я здесь. Кому ты звонишь? Привет. Привет тебе. Ой, спасибо. Сейчас вазу найдем, поставим вазу с тобой. Раньше таких жили, да? Горничная, да? Оно самое. Ну, хорошая лестница. А там вот как бы я ходила, когда вот скользко. Внимание! Внимание! Ракетная опасность! Ракетная опасность! Если вы находитесь дома, необходимо укрыться в помещениях без окон, со сплошными стенами, в коридоре, в ванной, кладовой. Если вы находитесь на улице, зайдите в ближайшее здание или подходящее укрытие.